Иногда неудачные дубли оказываются гораздо интереснее и живее, чем сцены, прописанные в сценарии. Порой они настолько органично вписываются в происходящее, что режиссеры предпочитают оставить их в фильме. Получишь ты у меня толстолобик. Я же пошутил. Отличным примером послужит детсадовский полицейский. Одна из самых ярких сцен фильма – это момент, когда герой Арнольда Шварценеггера задает детям вопрос: «Кто твой папа и чем он занимается?». Мой папа ничего не делает после банкротства. По сценарию ответы должны были быть забавными и слегка нелепыми. Но режиссер решил пойти другим путем. Большинству маленьких актеров просто не дали текста, а предложили рассказать о своих настоящих отцах. Мой папа гинеколог и целыми днями смотрит в влагалище. В итоге вместо заученных реплик зрители услышали настоящие, детские, иногда очень странные, а порой трогательные ответы. Мой папа с нами больше не живет. Он живет в Нью-Йорке и водит такси. Шварценеггер вспоминал, что едва сдерживал смех и иногда даже забывал текст, потому что дети говорили абсолютно непредсказуемые вещи. Мой папа ремонтирует машины, которые водят безмозглые женщины. Данную сцену мы увидели только благодаря настойчивости режиссера Айвена Райтмана. Он настоял, чтобы в фильме оставили неподготовленные ответы детей, хотя позже признавался, что на всякий случай они сняли версию и по сценарию. Дело в том, что многие сомневались, уместно ли включать в картину такой спонтанный момент. Наша мама говорит, что наш папа – секс-машина. Время показало, что это решение было невероятно грамотным, ведь сейчас о фильме вспоминают именно благодаря этой сцене. Which is your favourite film of your own? I think Kindergarten Cop probably. На съемках «Истории рыцаря» одна сцена неожиданно обернулась забавной ситуацией, которую решили оставить в фильме. Герой Пола Беттани обращается к толпе с пафосной речью. Вот он, милорд Тульвик! Славно скала! Он непобедим! И тишина. Ни аплодисментов, ни криков поддержки. Дело в том, что почти весь фильм снимался в Чехии. Большинство актеров массовки просто не понимали английский язык и ждали сигнала, чтобы отреагировать. Единственный, кто не растерялся и понял, что из этой неловкой паузы можно сделать отличную шутку, был актер Марк Эдди, который выкрикнул: Если бы актер не среагировал так быстро, то это был бы обычный неудачный дубль. Но находчивость Эдди превратила снятый с ошибкой момент в настоящий комедийный бриллиант. Многие культовые сцены рождаются тогда, когда актеры полностью погружаются в роль. Именно такой случай произошел на съемках фильма «Стрингер». Джейк Джилленхол сыграл Луи Блума, начинающего видеооператора, который врывается в мир жесткой конкуренции за сенсационные кадры аварий, преступлений и любых трагических событий, чтобы продать их телеканалам. Постепенно его увлечение перерастает в одержимость. Луи идет на все, чтобы опередить конкурентов, вмешивается в работу полиции, подстраивает сцены преступлений и манипулирует всеми, кто может помочь ему заполучить материал. В одном из эпизодов по сценарию Джейк должен был просто смотреться в зеркало и кричать, но он так сильно вжился в роль, что разбил зеркало и порезал руку. Травма оказалась серьезной и пришлось наложить несколько швов. Тем не менее, этот дубль получился очень мощным и органичным для его безумного персонажа, поэтому его решили оставить в фильме, даже несмотря на полученную травму. На съемочной площадке первого «Мстителя» случился казус, который одновременно можно назвать импровизацией и чистой случайностью. В одной из сцен Пегги Картер впервые видит Стива Роджерса после процедуры с сывороткой суперсолдата и видит его без рубашки. Герой Криса Эванса стоит в кадре весь такой мускулистый и сияющий, и Хейли Этвелл вдруг трогает его грудь. На самом деле это было не только первое знакомство Пегги с торсом Стива Роджерса, но и самой Этвелл с торсом Эванса. Актриса позднее призналась, что сделала это абсолютно спонтанно.
просто не смогла удержаться. I couldn't quite help myself during the scene. Режиссеру так понравилась эта естественная реакция, что неудачный дубль оставили в фильме. По словам Этвелл, это был не актерский прием, а чистый импульс. Настоящий зов природы в кадре. Позже в интервью она шутила, что это была самая приятная ошибка в ее жизни. Chris Evans man boobs, really? Yeah. «Любовь по-взрослому» — фильм, который не снискал особой любви ни у критиков, ни у зрителей. Однако в его основе лежит важная и актуальная тема. Старение — неизбежная часть жизни, с которой каждый человек справляется по-своему. Жопу 40! 40 адский отстой! Но сегодня не об этом. В фильме есть незапланированная сцена, которая буквально родилась из неудачного дубля. Пол Радд действительно нагазовал прямо в кадре. Нужно отдать должное актрисе Лесли Манн, которая не растерялась и виртуозно доиграла сцену, придумав на ходу пару забавных реплик. Не пукай в спальне! К слову, Пол Радд тоже не вышел из роли и выдал. Это не я, это пружина. Режиссер Джад Апатоу позже признавался, что решил оставить эпизод в фильме, поскольку такие ситуации случаются в каждой паре, и благодаря этому зрители смогут увидеть в персонажах самих себя. Ведь именно в несовершенстве отношений проявляется настоящая жизнь. «Житие Брайана по Монти Пайтону» смело можно назвать классикой английского юмора. В фильме полно сатиры и шуток на грани. Чего уж говорить. Картину даже запрещали к показу в Ирландии, Италии и Норвегии. You have succeeded in reducing something which has inspired the greatest art into something which is presented in terms of the lowest art. It's the laughter. We go for the jokes first. Но одна сцена заметно выделяется на фоне остальных, и причина в том, что по сути вся она один большой неудачный дубль. Речь, конечно, об эпизоде, где герой Майкла Пейлина произносит необычное римское имя своего друга. У меня есть очень хороший друг по имени Делинус Членус. Немного предыстории. Всем актерам, игравшим стражников, строго-настрого запретили смеяться. Условие было таким: если кто-то не выдержит и даст волю эмоциям, ему не заплатят за работу и сразу уволят. При этом статисты не имели ни малейшего представления о содержании сцены, поэтому все происходящее было для них сюрпризом. Делинуса. Членуса. Зато Майкл Пейлин прекрасно знал, что их ждет, и, понимая строгие условия, выдвинутые второстепенным актером, нарочно начал их смешить и добавлять различные реплики. Молчать! Это еще что такое? По замыслу, стражники должны были всю сцену стоять с каменными лицами. Но когда режиссер Терри Джонс увидел результат, он понял, что именно такая версия выглядит идеально. В итоге в фильм вошел вариант с актерами, едва сдерживающими смех, превратив этот эпизод в один из самых культовых моментов в истории Монти Пайтона. Актеров, конечно же, не уволили, и каждый получил свой гонорар. На съемках фильма «7» Брэд Питт умудрился получить серьезную травму руки прямо в одном из дублей. По сценарию, во время погони он должен был упасть с пожарной лестницы, но актер перестарался и приземлился крайне неудачно. Травма оказалась настолько серьезной, что ему потребовалась операция. После этого герой Питта в фильме уже всегда появляется в гипсе. Из-за инцидента Дэвиду Финчеру пришлось менять множество сцен, чтобы вписать травму в сюжет. И это были не только те эпизоды, которые по хронологии шли после погони. Как известно, кино редко снимают в том же порядке, в котором идет история. Причина, конечно же, в экономии. Оставалось еще огромное количество неотснятых сцен до погони, где травмы быть не должно. В этих моментах Финчеру приходилось прятать руку Питта так, чтобы зритель ничего не заметил. Падение, разумеется, оставили в финальном монтаже. В культовом «Крестном отце» одна из самых запоминающихся фигур — Лука Брази, который был сыгран Ленни Монтаной, человеком с поистине необычайной биографией. На самом деле, Ленни не был обычным актером, он был настоящим телохранителем мафии. Семья Коломбо послала его следить за ходом съемок и тем, как изображается криминальный мир. У Монтаны был опыт в рестлинге, но до работы над «Крестным отцом» он не снимался в кино и был совершенно не готов к работе актером. Встреча с великим Марлоном Брандо, исполнявшим роль Вита Корлеоне, настолько нервировала Ленни, что он постоянно
постоянно забывал свои реплики. Монтана глубоко уважал Брандо как актера и, оказавшись перед ним, просто не мог справиться с волнением. Дон Корлеоне, я польщен и признателен, что вы пригласили меня в свой дом. Вместо того, чтобы переписывать сценарий или переснимать сцены, режиссер Фрэнсис Форд Коппола увидел в этом уникальную возможность. Забывчивость и робость Ленни стали характерными чертами его персонажа, что только придало образу правдоподобия и глубины. Ведь в фильме его герой также искренне уважает Вито Корлеоне. Этот случай – отличный пример того, как непредвиденные обстоятельства на съемочной площадке могут стать настоящим подарком для фильма. Ленни, несмотря на отсутствие актерского опыта, привнес в роль ту аутентичность, которую сложно было бы создать искусственно. Его реальная связь с мафией, нервозность и забывчивость сделали персонажа живым и по-настоящему запоминающимся. Так, «Крестный отец» получил не просто актера, а настоящего человека из мафиозного мира, что добавило фильму уникального духа и помогло создать атмосферу, от которой невозможно оторваться. Серия фильмов «Форсаж» славится своими спецэффектами, простым сценарием и персонажами, которые из уличных гонщиков уже давно превратились в супергероев. При таких бюджетах несложно догадаться, что каждая сцена, каждая реплика просчитана до мелочей, а для простого человеческого веселья и спонтанности на съемочной площадке просто не остается места. Но на съемках «Форсажа 6» все же произошло нечто, что никто не планировал, и этот момент в итоге попал прямо в фильм. Детский шампунь под угрозой. Да я пошутил. Ох, получишь ты у меня, толстолобик. Я же пошутил. Шутка про шампунь была в сценарии, но ответ Дуэйна «Скалы» Джонсона – нет. Это была чистая импровизация, которая застала врасплох всю команду. Лудакрис просто не смог сдержать смех. Ирония заключается в том, что этот неудачный дубль запомнился зрителям больше, чем дорогостоящие и тщательно продуманные экшн-сцены. Во время съемок фильма «Принцесса невеста» Кэрри Элвис уговорил Кристофера Геста ударить его по голове рукоятью меча. Это было прописано в сценарии, но проблема заключалась в том, что резинового меча под рукой не оказалось. Элвис решил, что ничего страшного не случится, даже если использовать настоящий, ведь удар должен был быть легким. Но Гест, похоже, не рассчитал силу. Вместо постановочного удара он так зарядил Кэрри Элвису, что тот потерял сознание. Забавно, что по сценарию его герой тоже должен был отключиться. Позже в интервью актер рассказал, что следующее, что он помнит, это потолок в больнице. Тем не менее, дубль попал в финальный монтаж и идеально вписался в комедийный тон фильма. Не дави на него, у него был трудный день. Иногда неудачные дубли становятся настоящим подарком для фильма. В «Титанике» одна из самых культовых сцен появилась именно так. Легендарная фраза Джека на носу корабля «Я король мира!» вообще не была в сценарии. Леонардо Ди Каприо и Джеймс Кэмерон перепробовали целую серию реплик, но все они звучали блекло, дубль за дублем. Фразы не работали и не вызывали нужных эмоций, а солнце уже садилось, времени оставалось все меньше. В какой-то момент Кэмерон, устав от этих многочисленных попыток, в шутку сказал Ди Каприо: «Просто крикни «Я король мира». Лео заподозрил, что режиссер подшучивает, и недоверчиво переспросил: «Что? Ты серьезно?» На что Кэмерон ответил: «Да просто сыграй это и все». В итоге этот шуточный дубль, который изначально был лишь режиссерской подколкой и не планировался к включению в фильм, остался в финальном монтаже и стал одной из самых узнаваемых сцен в истории кино. «Побудь в моей шкуре» — фильм, который сложно отнести к какому-то одному жанру. Это и фантастика, и хоррор, и медленное, почти гипнотическое наблюдение за инопланетным существом в облике женщины. Скарлетт Йоханссон здесь играет загадочную и опасную хищницу, которая заманивает мужчин в свой фургон, только вот сами эти мужчины поначалу даже не знали, что участвуют в фильме. Изначально все задумывалось вполне традиционно. Жертвы главной героини должны были быть актерами, а сцены тщательно спланированными. Но на съемках произошел случай, который все изменил. Однажды прямо во время работы к припаркованному фургону
фургону подошел случайный мужчина. Он просто увидел за рулем Скарлетт Йоханссон и решил, скажем так, попытать удачу и познакомиться. В этот момент режиссер Джонатан Глейзер понял, никакая постановка не сравнится с этой подлинной, почти хищной динамикой между мужчиной и женщиной. После этого многие сцены начали снимать именно в таком формате. Скарлетт разъезжала по улицам, подбирала случайных прохожих, а в фургоне были установлены скрытые камеры. Именно поэтому эти сцены такие мрачные и выглядят так, словно их сняли непрофессионалы. Мужчины были уверены, что это обычное знакомство, и лишь позже, уже за кадром, узнавали, что стали частью фильма. И в этом, пожалуй, главная сила фильма. Ведь он показывает не выдуманную, а настоящую реакцию людей, их неподдельный интерес, удивление и доверие. А еще, как легко можно оказаться в ловушке, даже не подозревая, что ты уже стал частью чьей-то игры. В «Чужом воскрешении» произошел случай, когда, казалось бы, неудачный дубль превратился в невероятно удачный момент. По изначальной задумке планировалось снять только сам бросок Сигурни Уивер через плечо, а попадание мяча добавить позже с помощью компьютерной графики. Никто и представить не мог, что Сигурни забьет с первого же дубля. Так случайность и меткость актрисы позволили студии немного сэкономить на спецэффектах. Планировать в таком ремесле, как кино, конечно же, нужно. Но когда все выверено до мелочей, появляется ощущение фальши и стерильности. По-настоящему искренние и сильные эмоции возникают тогда, когда их не ждешь. Ведь именно в несовершенстве таится подлинная красота. Спасибо за просмотр. Удачи!